Ребят, всем большой привет! Добро пожаловать на мой начинающий новый YouTube канал. Меня зовут Таншулпан. Я надеюсь, поддержите меня своими лайками и подписками. Сегодня я не просто так сижу возле этого красавца, так как в сегодняшнем видео мы будем его делать вместе с вами. Если вы готовы, поехали! Основа нашего камина будет состоять из коробок одного и того же размера. Чтобы сильно не заморачиваться, я купила в специальном магазине, где продается все для упаковки, коробки тех размеров, которые мне нужны. Нам надо будет разместить эти коробки, то есть 2 коробки в правую боковую стенку и 2 коробки в левые боковые стенки. И еще по центру я добавлю 2 коробки. Дальше я склеиваю коробки между собой. Для склеивания я использую густой клей ПВА. Для того, чтобы наша конструкция между собой хорошо склеилась, мы чем-нибудь тяжелым должны будем зафиксировать все это. Итак, все неровные места и все стыки нам надо будет чем-то закрыть. Я для этого выбрала крафт-бумагу, самую тонкую, и клею я ее на ПВА-клей, только я делаю ее консистенцию жидким. Разбавляю 1 к 1 клей и воду. После того, как мы приклеили крафт-бумагу, надо будет выгнать весь воздух, то есть вытащить весь воздух, который остался внутри, чтобы камин выглядел более-менее гладким. Хотя настоящий камин, он не бывает гладким. И сверху крафт-бумаги нам надо будет также пройтись еще раз клеем, чтобы наша бумага была более приглаженной и закрепилась. Теперь нам нужно собрать нашу конструкцию и закрепить между собой. Также я вырезала заднюю стенку из большого куска картона. Так, самый завершающий и приятный этап — это покраска нашего камина. Я окрашу его акриловой краской, самой обычной акриловой краской, в несколько слоев. Мой камин, конечно же, получился не самым идеальным, ровным, но мне кажется, он больше похож на природный материал из-за его фактурности. В этом году мне захотелось сделать декор минималистичным, в эко-стиле. Все такое однотонное, нейтральное. По итогу посмотрите, какой классный камин у меня получился. Я нисколечки не пожалела, что принялась за него. И мне очень-очень нравится конечный результат.